там есть небольшой мандраж, но я выхожу спокойно, потому что я знаю, что я сейчас сделаю. Просто вышел и сделал для себя красиво все, чтобы ты потом видео стрелы и думал, блин, вот это я круто сделал, в общем, мне очень понравилось. Илья Ковтун, молодой человек из Украины, Пришла на гимнастику так, то, что у меня есть старшая сестра. Ее родители, не знаю почему, решили попробовать, чтобы занималась она гимнастикой. Ну и думают, чтобы не водить в разные секции, чтобы много времени не тратить, и отдали мне тоже гимнастику. Попрыгать, покувыркаться, все, потому что это весело очень, попрыгать на батуте, так это вообще там выходишь, улыбка до ушей. Вот это самое первое, что заинтересовало, такое все. А потом нас тренер, как можно сказать, отобрал в команду. Начали уже по чуть осваивать гимнастику, там кувырки, сальто, все. Как-то так понравилось все это, и уже остался и до сих пор в гимнастике. Адже мання на руках з тренером 20 разів, спина дійсно лопатках 20 разів. Вичняюся так, двері і на мене залітає маленька дитина. Я його так ловлю, і він не хотів на тренування. Його мама просто запихнула його на мене і каже, бігом-бігом, і зачиняється за двері. Отак у нас відбулося з ним перше знайомство, і з тих пір ми так разом з ними і працюємо. Мой рост 177 сантиметров, а вес 73 килограмма. Минус то, что ну, тяжелее делать элементы. Я не могу делать статические элементы, потому что мне очень тяжело. А из плюсов то, что амплитудная работа больше, оно красивее выглядит. Но и мы работать не хочем. Потому что у него организм дольше запускается, дольше отдыхает. Он старается не ловить эту волну, когда э, вот так вот организм очень сильно уставший и как выше бы упал. Он все равно старается на этой ноге работать, чтобы тогда он быстрее подымется. Идет все волнообразно. Все юниорские соревнования международные, официальные, он все прошел с медалями. Единственный старт, на который он не попал, это у него был юношеские Олимпийские игры. Он туда по году не проходит. Там только был 2002 год, и тогда нас назад поехал. А Лукаш на год младше. В конце 2019 года, в начале 2020 года, я на чемпионате Украины травмировался в стопу. У меня две кости было, то есть перелома. Они почти со смещением. И поэтому нога болит. Получается, делаю как сапог. Ну, чтобы на всякий случай. Потому что она немного слабее, чем это. Поэтому и мотаюсь. Второй раз как травмировался, начинаешь тренироваться активно, все. И тут раз, бас, и обратно. И уже с тренером там начинал восстанавливаться по чуть, -чуть. И вот сидим, и так разговариваем, все, и думаем, может, не надо, просто восстановим колено, да и все, чтобы уже ничего не было. А потом как-то тренер думает, ну, в смысле, мы уже один раз восстановились, мы уже не сможем в другой. И начала как-то меня заводить, подбадривать, все, чтобы, что надо восстанавливаться, все. И тогда же я вот поехал на первый чемпионат Европы свой и, заво и завоевал медаль. Ну, это все, ну, это тренер все помог, все восстановиться и откинуть эти все мысли. Now, Ilya Koften. the young man from ukraine, 17-year-old, started brilliantly on pommel horse with a 14.733 up three quarters of a mark from qualifying. he's the man who dominated the junior european championships last year. The first day І там хлопають, все там освещение, темний зал, тільки снаряди светятся, все. Только підняв руку одразу. Нерви на много, все ти переживати починаєш все. І в перший день тоді очень хорошо выступил. виступили. там саме на помості, на виході, там де беруть медалі, це чисто психологія. Вони можуть бути готові, вони можуть бути підготовлені, але якщо тренер психологічно правильно не виведе гімнаста, правильно не налаштує, нічого не вийде. Оце чисто вже психологія. Ні, тренер сказав, що це такі ж соревновання, як і в юніорах. Просто ну що там зрителей більше німного там по складності. Ну в принципі, вони ті ж самі люди, як і ми, вони теж можуть ошибатися, все просто зробити своє і там уже як буде. хорошо Коли він знаходиться в залі, він не просто сидить, не там не спілкується. Він бере працює. Тобто, весь час, два тренування по чотири години, він максимально використовує для того, щоб відпрацювати. Ми слідкуємо за кількістю переданих елементів, за кількістю комбінацій, падіннях. Тобто постійно записували. І ульі було завжди найбільше кількості виконаної роботи, і тому він встигає відпрацювати всі шість приладів. Ми сьогодні бачили складно стрибок, але все одно він його хоче вдосконалювати, йде в нові елементи, не дивлячись ні на вік, ні на вагу, ні на зріст. Все одно ж ні на ногу на ту травму, да, все він намагається йти далі. Ну давай! Удиви! Ти одразу робиш літи і все. Ти Типу вчора, ти дав направлення, Направлення Після першої новини, як написали, що Олімпійські ігри будуть переноситися, ми уже почали готуватися к ним по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб успіть до. конца 2021 года хотя бы набрать неплохую форму чтобы показать достойный результат на олимпийских играх ну в принципе это получилось но ну, кроме брусьев брусья мог лучше сделать очень спокоен был но ну, это очень странно было может из-за того что там зрителей не было в принципе как будто я приехал не на олимпийские игры выступать а где-то тут чемпионат города Киева выступаю итог со всех там соревнований все у меня очень сильно стоит два снаряда. Это прыжок и кольца. Если я буду так продолжать, все, что четыре будет ударных, а эти два очень слабых, то я типа, могу уже так и не попасть никуда в призы, ничего. Здравствуйте, Илья Юрьевич. Здрасте. Ну Мы проводим почти весь год здесь. Мы очень редко ездим домой. Новый год, Пасха, еще что-то. Только по таким праздникам ездим домой, там или на пару дней максимум, если нас отпустил главный тренер, отдохнуть просто. Всегда у нас там по две тренировки, плюс зарядка, времени нету вот здесь так особо развлекаться, все время тренируемся. Э, вот, я здесь вообще живу. Вот там вот, где стоит коробка телевизора, вот там вот я живу. Я в PlayStation играю. Э, в Mortal Kombat, в UFC, ну такое, там еще разное есть. В Кодовар. Нет, пацаны приходят иногда так. В принципе, сам. Вот моя ласточка. Соточку максимум. Я юный водитель, так что... Такое? Ну надо, в на Да в принципе, купил, ну и помог тренер там. На день рождения на свое. Взял эту машину. У меня даже номера под мои под мои день рождения сделаны. По день и месяц ощущения но очень крутые давно хотел себе машину для первой машины очень хорошо придумано еще гибридная мало есть бензина прям это, это прям очень радует потому что не так сильно бьет по кошельку родители понимали что у меня спорт пошел лучше чем там учеба даже то же самое все и то что я могу обеспечить свою жизнь э, спортом и поэтому они спокойно отпускали меня на базу все надолго там уезжали мы но ну, первый ну, долгий отъезд был и родители даже спокойно это перенесли в 10 лет или даже раньше мы уехали на сбор на 10 дней сначала в Херсон а потом на 10 дней в Харьков то есть 20 дней не было у нас дома и родители вообще спокойно отпустили меня я с трех лет уже Тренируюсь у Ирины Владимировны. Но ну, она уже как э, член моей семьи, я член ее семьи. В принципе, она мне дала ну, все, что у меня сейчас есть, вот э, в спорте и не только. Это, это все она дала. Так что это для меня как э, очень близкий человек. И Она уже не как тренер, даже, а не знаю, как там вторая мама, все, то, что она меня очень любит, все. поэтому у мене как ней очень такие близькі отношения, як тренера і спортсмена. Моя тренерська мрія, щоб усі гімнасти, особисті мої, та ті спортсмени, котрим я допомагаю, щоб вони виросли не лише мега крутими спортсменами, гімнастами світового рівню, а щоб вони обов'язково були людиною з великої літери. Я цим також над цим працюю, і це в мене мега ціль. І я б це хотіла. Це моя мрія. А також, знаєте, найбільше визнання у світі буде те, коли на ну, якесь свято, коли буде вже трошки старенька, хоча і зараз не молода, щоб вони усі разом зібралися на день народження. Це, мабуть, буде найкраще світове визнання. E, ну Це зрозуміло, як у всіх спортсменів ну, олімпійські медалі хотілося б. E, там і далі показувати хороші результати. Ну, чтобы не было такого, что приезжал на соревнования раз и ничего не занимал, хотелось бы, чтобы каждое соревнование была какая-то медаль, все показывал хорошее выступление, чтобы э, все видели, что это Украина, что все гордились.